Всем привет, меня зовут Влад, это очередной выпуск Кумир Гид, и он посвящен мотособакам. Точнее, посвящен фестивалю «Арктические ветра», который проходил в городе Архангельске, и где главную роль выполняли наши замечательные мотособаки. Ну или, как правильно говорить, мотобуксировщики. Ну или давайте же окунемся в историю и узнаем, откуда взялся данный вид транспорта. Точный год создания мотобуксировщика назвать сложно, однако документально подтверждено, что первым нам его представил русский конструктор Анатолий Васильевич Фомичев в 1975 году. Однако это изобретение можно признать поистине народным, так как наши северные умельцы делали много самодельных моделей. И даже сегодня, когда не составит труда купить мотобуксировщик в магазине, люди продолжают их собирать. Мотособаки обладают прекрасной проходимостью по глубокому снегу, неприхотливостью к внешним факторам и, конечно, малой ценой как на самих себя, так и на комплектующие. Все это помогло им получить широкое применение и популярность среди рыбаков, охотников, а также малых экспедиций, ну или просто людей, ищущих острые ощущения. Ну что ж, я думаю, пришло время связаться с нашим корреспондентом, который находится сегодня на этом фестивале и поможет нам вести этот выпуск. Всем привет, я нахожусь на техническом фестивале «Арктические ветра». Соревнования мотобуксировщиков, я нахожусь на сцене. Ребят, давайте. Улыбнемся. Спроси, где потом будут показывать. Я с одним из организаторов. Как вообще пришла в голову идея сделать соревнования мотобуксировщиков? Командой молодежи собирались, и вот у нас есть такое транспортное средство, а что о нем никто не знает. Взяли, собрались, давайте сделаем. Вот в итоге нашу инициативу поддержал лично губернатор, и мы в итоге сделали такое хорошее мероприятие. Вовсю вот разыгралась бой между мотособаками. Так, стоп, а может объяснить людям, почему их называют мотособаками? Заменяют собачью упряжку. Ваше впечатление вот сейчас? Мои впечатления, я, во-первых, рад, что у нас радует погода, замечательное солнышко, хороший день, потому что это на самом деле доставляло беспокойство. Мы боялись, что вообще снег растает, но не растаем, мы все-таки живем на севере. То, что присутствует много народу, это тоже доставляет удовольствие, потому что людям видно, что людям это интересно, что они вот уже разошлись по всей трассе, катаются, радуются. Ну, соответственно, у меня такое же настроение, хорошее, радостное, солнечное. Спасибо, чуваку, очень классно. Здесь, если подойти, можно попросить вас обязательно прокатить на мотобуксировщике. Очень быстрая штука, как оказалось, я даже не ожидал. Классно. «Арктические ветра» — фестиваль мотособак, мотобуксировщиков. Очень много людей. Положительные эмоции у всех, и участников, и у зрителей. Очень классно. Я первый раз вижу девушку за мотособакой. Самое интересное, что это не девушка, что это молодой человек. Но очень красивый. Очень красивый молодой человек, самый красивый пилот команды «Бамор».